дня, шановні радіослухачі, сьогодні я вважаю за доречне повернутися до творчості Олександра Вертинського, чия особистість і пісні не дають мені спокою вже багато років. Найдомашніше радіо представляє програму народного артиста України Олега Дзюби, «Душі Криниця. До цієї країни писав Вертинський, я завжди почував симпатію. Можливо, тому що в моїх жилах без сумніву тече крапля польської крові у Росії. Я не зустрів людей, що носять моє прізвище. Зате в Польщі я зустрічав їх досить часто. Якийсь мій прадід напевно був поляком. И, очевидно, у него тоже были какие-то польские корни. Поэтому у нас какие-то, может быть, какие-то родственные души. Вот, поэтому мне Вертинский удался, конечно. Потому что я стараюсь Вертинского не копировать, не манерничать, а петь его от себя. Потому что у Вертинского, прежде всего, очень важен текст. Нужно идти, прежде всего, от текста. И мало быть певцом. Нужно быть еще актером, Нужно перевоплощаться. Никого теперь не жаль. Что касается моего происхождения, моего рождения, родился я в Хмельницкой области, в местечке Старый Астрополь. Это очень старинное местечко с очень богатой историей. Но у нас до сих пор существует аж три кладбища – украинское, польское и еврейское кладбище. Родился я в польской семье. Вот мама – советская Янина Юзефовна. Бабушка Полиотаевич Антонина Францевна, а дедушка Советский Юзеф Бенедиктович. Отец мой родом из Полтавской области. Вот мама с ним познакомилась уже в Старом Астрополе, но там жизнь не сложилась. Вот мы остались втроем. У меня еще старшая сестра Зоя и старший брат Леонид. Нас воспитывали, конечно, в таком интеллигентном духе, потому что мы были своего рода интеллигентной семьей, потому что бабушка у меня закончила в Одессе Институт благородных девиц. Дедушка был унтер-офицером царской армии. Недавно смотрели в польском консульстве фильм под названием «Мава Москва». Там располагался командный пункт западной группы войск советских. Именно в этом городе, это был раньше немецкий город, а сейчас он стал польским. И там такой городишка Явар называется. Вот именно в этом городишке и живут мои родственники. Это тетя Стася, тетя Люда, дядя Франек и тетя Мария. Что касается моего дедушки, вот у дедушки была очень большая семья. У него было четверо или пятеро братьев. Вот, и все э, они погибли в за стенках НКВД. Дедушка мой выжил, потому что он был очень мастеровой. Вот и одному сотруднику НКВД понравился его дом, и вот он сказал, что если ты отдашь мне свой дом, я все сделаю для того, чтобы ты остался жив. Дедушка ему оставил все, взял лошадь, погрузил туда своих детей: это моя мама Енина, сын Вацик, сын Стефан и дочь Соня. И они э, кочевали из места в место, и в конечном итоге они приехали в этот старый Астрополь, село Сербиновка, и там осели. Бабушка э, объединяла там, в старом Астрополе, э, польский э, осередок. Она собирала поляков, и они молились в католические, они Рождество встречали католическое, они встречали все католические праздники. Э, костела, конечно, не было, у нас в селе был очень красивый костел, но ну, его разрушили во время войны, во время гражданской войны. Поэтому не приветствовалось так, особенно в советское время, польское католическое служение. Бабушка собирала у себя дома. Я до сих пор помню, как бабушка очень красивым голосом пела польские молитвы. Я закончил музыкальную школу, вот, по баяну закончил там в Старом Острополе на отлично. И в, э, пел в школе. Я очень много пел еще в детском садике, в детских яслях в школе. Я э, пел, потому что пела бабушка, пела моя мама. Затем я закончил институт культуры, попал работать в э, училище преподавателем МУЗ спецдисциплин в Дубна. Я все сделал для того, чтобы меня забрали э, в ряды советской армии. Служил э, во Львове в ансамбле песни и пляски Прикарпатского военного округа. Вот с этого момента я считаю началась моя профессиональная певческая э, работа. Все предпосылки были остаться мне в городе Львове. Но я познакомился с Харьковчанкой еще в городе Ровно, которая в это время жила в Харькове. Вот и после окончания службы в армии я приехал в наш доблестный город Харьков. Это был 1976. Год. Когда я приехал в город Харьков, я выключенно спелкувался украинскую языком и выключно спевал украинскую песню. Затем в 1983 году меня пригласили в Харьковскую областную филармонию в качестве солиста, вокалиста эстрадного жанра. Первый раз я попал за границу в 1979 году с ансамблем Размай. Это был город Жешув, и мы приехали туда на 1 мая. И нас пригласили на День солидарности трудящихся. И мы пели украинские песни, польские песни, русские песни пели. И когда мы приехали на концертную площадку, что мне понравилось, никого абсолютно не было в зале. А мы сказали, где же зритель? Мне сказали, не все в костеле. И как только служба закончилась, весь зал был заполнен. И нас очень принимали очень тепло, было очень интересно. И что удивительно, после окончания этих значит, гастролей вот ко мне подошел польский э, музыкант и подарил мне э, сборник Вертинского. Вот и попросил, чтобы я спел э, песенку пани Ирена. Вот с, с этого момента началась моя э, э, вояж в Европу первый. И благодаря этому я соприкоснулся с творчеством Вертинского. Мы пригласили тишину. Наш прощальный ужин. с этого момента уже больше чем 15 лет я э, наращиваю свой репертуар Вертинского, и у меня есть прекрасные программы, с которыми я работал с Александром Скляровым, а сейчас я работаю с э, Владимиром Соляниковым. Это просто замечательно, у него кладезь. Он был, кроме того, что он был исполнителем замечательным, он был просто Замечательным поэтом, очень глубоким поэтом. Такая была интересная история. Ко мне подошел Владимир Носков. У нас есть такой Владимир Носков, Володя, и он именно от Вертинского говорит. Олег, я тебе дуже прошу, каже. прийди, він такий україномовний. У нас каже, у нас є така Радіо Слобожанщини. Я тебе познайомлю з директором і головним редактором. У нас є така Лариса Татарінова. Я б хотів би, щоб ти зробив декілька передач про Олександра Вертинського у нас на радіо. І от я з цією ідеєю і прийшов на Радіо Слобожанщини, яка знаходилася на вулиці Скрипника, недалеко від Філармонії. Вот, і познайомився з директором і з главним редактором Ларисою. Татариновой. Олег пришел к нам на радио, оставил диски, я послушала и влюбилась в него, как в исполнителя и как в человека. Вот после этого предложила работать. Мы сделали очень много программ. Работа 2005 года, Олег ведет программу «Душа и гринете». Каждый четверг она выходит уже вот 6 лет практически, да? Да. Вот. Замечательный певец, исполнитель, очень творческий человек. С ним приятно работать. Вот мне очень приятно и как человеку, и как руководителю, да и как женщине, что вот рядом такой замечательный, удивительный и обаятельный человек. Нас объединяет, конечно, и любовь к Польше. Я Польшу полюбила давно вот когда мы с Олегом встретились, мне было очень интересно, что он тоже связан с Польшей. Я просила его, Олег, говори со мной по-польски. Часто бываем в столице, у нас квартира в Киеве, вот и мы работаем и в Киеве, но родной Харьков, конечно, забывать ни в коем случае нельзя, вот потому что столько лет отдано Харькову, и все мои программы здесь, и дети мои здесь родились, и Ларису я встретил в городе Харькове. Я хочу сказать о дочери. Когда мы приехали в Польшу, она такая была вся кудрявая, золотистая, вся такая очень похожая на польского ребенка, естественно. Вот. И ее называли все не Алла, а Алиция. Я говорю бабушка, а чего так? Она говорит, у нас там тего названия нема Алла, у нас есть Алиция. Вот. И когда наша Алла получала уже паспорт, она стала совершенно летней. Мы решили дать фамилию Савицкая, имя Алиция. Вот. Но у меня еще есть сын Алексей, старший сын. Ну, судьба его забросила в Соединенные Штаты, потом в Канаду. Ну, и он в конечном итоге стал гражданином Канады. С первых дней основания польского консульства я познакомился с Черниенко юзефой, которая организовала культурное общество, она сама полька естественно. Вот, и она мне пригласила сотрудничать именно в культурном отношении вот с польским консульством. И с этого момента начал э, задумываться и о своих корнях, каким образом благодаря именно этому событию. Я смотрел как-то фильм «Попугай, разговаривающий на идыш». Вот. И я там услышал друг танго «Остатняя неделя». И там «Остатняя неделя, дичь Я слышал мелодию «Утомленного солнца». И я задал вопрос Юзефе. Так она говорит «Так это ж польская песня». Я говорю «Как?» Для меня это было открытие. Вот. И она из Варшавы привезла мне текст полностью текст этого танга. Я заинтересовался, отдал аранжировщику, и с этого момента я начал э, заинтересовался, начал петь именно польские песни. Затем позже мы узнали, что синенький скромный платочек это оказывается тоже польская песня Ежи Петербургского. молодой лейтенантик перевел наши землячки это на русский язык, и получился синенький скромный платочек. Мы тоже об этом не знали. А это, оказывается, «Мава, блэнкит хустечка». Мокрое уж было от лес, на Отъезжал наш Когда наш новый консул, генеральный консул Ян Гранат, Республики Польша. Я с ним познакомился тоже очень так интересно. Одно из концертов меня попросили спеть остатнюю неделю. Вот Ян Гранат приехал с очаровательной супругой, они сидели в первом ряду, я спел эту песню. Он аплодировал, потому что это очень известная любимая танго среди поляков. Это было тоже очень важный моментом вручение награды знаменитым и большому другу польской культуры Олегу, который у нас есть человеком не только известным, но любимым. Я получил звание заслуженный деятель культуры Польши. Это для меня... Очень светлое, очень дорогое звание, потому что если я себе представляю мои дедушка и бабушка и мама, насколько они были гордились бы этим званием, что их сын и внук носят такое высокое звание на вечный час То статня неделя Вень с не жалует для мне Спожи чулищищ на мне Остатний раз